Эвакуация, давай выходим, выходим, все, выходим посеки остало. Сто, сто, выводим, все, Честно, парцы, на колени, на колени, ногу надо, ногу надо. Сообщение о похищении девушки поступило в ГУНП от одной из областей. Информация была тревожна и давала основания полагать, что ее не собираются отпускать даже при выполнении всех условий, выдвигаемых злоумышленниками. В связи с чем на установление лиц, совершивших данное преступление, и розыск установления места, где она может содержаться, злоумышленниками были брошены все силы оперативного блока неординарность данной ситуации также заключалась в том, что девушка невольно стала инструментом в выяснении отношений двух криминальных группировок. Мероприятия по розыску потерпевшей и задержанию всех участников данного преступления были проведены под руководством департамента уголовного розыска над полицией силами оперативных блоков трех областей, что и привело к положительному результату. Заложница была освобождена невредимой. Все виновные в ее похищении и издевательствах над ней понесут заслуженное наказание. Начальник управления криминальной полиции ГУНП Украины в Запорожской области, полковник полиции Прученко Сергей Владимирович.